Так, привет, друзья. Посмотрите, где я еду. Я еду по интересной дороге. Если кто помнит второй проект в Форесте, то знает, здесь не было дороги. Вообще ничего не было. Сейчас я еду на машине по дороге. Я поднимался по этой дороге год назад, когда не было еще здесь ничего. Подняться не смог. Сейчас, надеюсь, я смогу по этой брусчатке подняться. Так, ну что, хочу порадовать всех. Стройка началась. Все, кто ждал и спрашивал, когда и чего. Отдел продаж будет здесь. КАМАЗы на месте. Выкапывают фундаменты. Место под заливку бетона. Техника уже съезжается. Так что работы начались. Да, друзья, там, где есть асфальт, машина уже спокойно заезжает вверх. Год назад, когда здесь был щебень, обычная дорога, заехать я сюда не мог. Причем делал это раза 3-4 с разгона, с пылью. Круто было, красиво. Но забраться не мог, а сейчас я спокойно заезжаю. Ура! Ну, вот такой это район интересный. Здесь вокруг виллы. Видите, домики. Живут в основном немцы здесь. Турецкого населения нет, то есть все европейцы здесь. Вот они в домиках, виллах. Вот такие красивые дома, у каждого свой бассейн. Так что хорошая локация и хорошее место.